таблеточки мои. Вот мой рацион, мой завтрак. У тебя вверх ногами название. Ну, не вверх ногами, а наоборот, потому что я на себя камеру. Вот, таблеточки Гербион. Таблетки Гербион Плющ, постилки. Они стоят 10 рублей 40 копеек. Они хорошо в аптеке посоветовали не только от горла, но и еще и от кашля. На вид они вот такие, на вкус они как леденцы карамельки, хотя все лекарственные препараты, они от горла, они должны быть, ну, мятные какие-то, ментол, чтобы горло не болело. А тут я ем как карамельку. И вторые таблетки Кадиллак Бронха, они вместе с Гербионом, Гербион Плющ, они сказали, что очень хорошо в комплекте. Кадиллак Бронха, они пропиваются курсом 3 дня. Здесь в комплекте 10 таблеток только. Они пропиваются курсом 3 дня. И они от сильного кашля, от бронхита, от трахеита. Я пью уже сегодня 3-й день. У меня осталось 4 таблетки. Сегодня 3 таблетки. И на завтра 1 таблетка останется. Я думаю, что от моего кашля сильного не останется и следа. Ну, в аптеке девочки молодцы, всегда советуют. Не обязательно надо ходить к врачу. И вот, ну, я очень благодарна им, которые могут, им расскажешь проблему, они посоветуют. Ну, возможно, это их работа, но в некоторых аптеках придешь, она мне скажет: я вам ничего не посоветую, что вам врач выписал, то и говорите, я вам продам. Или они не знают, что предложить, или, может, нельзя, чтобы в аптеке, фармацевты они, по-моему, называются, чтобы они предлагали людям лечение. Это я вот этого не знаю. Поэтому мне очень, вот в эту болезнь, мне очень серьезный кашель, и горло болит, вот очень хорошо. Я, кстати,